Салют, мои дорогие друзья, Сэм снова с вами. Сегодня и сейчас я предлагаю вам присоединиться ко мне в прохождении первой из трех доступных кампаний Battlefield 5. Мне посчастливилось получить доступ в числе первых игроков в мире. И вместо того, чтобы ринуться нарубать фраги в PvP, я сажусь играть, друзья мои, для вас и записывать вот этот вот цельный, литой, качественный геймплей. Я проходил эту кампанию максимально аккуратно и красиво, специально для вас, чтобы это был один длинный фильм. Вы увидите всю кампанию целиком. Надеюсь, вы оцените мои старания и вам понравится, друзья мои. Сейчас я желаю вам приятного просмотра, запасайтесь печеньками и кофе, а я тем временем начинаю. Billy Bridger? Says on my pad here, criminal use of explosives, assault, attempted armed robbery, arson, attempted armed robbery. You try and rob the same bank three times? No. Oh, yes, you did. Because you're Billy Bridger. You are the son of big, bad, horrible Arthur Bridger. I'm Arthur fucking Bridger. Give me the fucking money. Now that's your dad, isn't it? So how comes he didn't get sent down with you then? Started all them troubles on your own. Oh yeah. I've got a little deal for you. I'm putting together a unit. You're gonna fucking love it. It's right up your street, your sort of thing. And it's got to be better than being in there. I'll be fine. What sort of unit? Tell me, Bridger. Do you like the seaside? Do you like the fucking seaside? Teams of two, move! Oi! I'm sick! I'm chugging me guts up over here! Oh. And you're just strolling off! Oh, Bridge, liven yourself up, come on. There's a lovely little ice cream shop down there and I'm treating you to a cornet. Give me a sec, will ya? I can barely move without spilling over. What do you want me to do? Tuck you in and get you your teddy? Now come on, get moving. Грэс, должен меня подписаться на это дело. I modified him a bit and all. You two, you know what to do! Careful with this one, Mason. Up and on that!
That's a Stuka incoming. Them the planes were meant to blow up? Yeah. Yeah, that's them all right. Только вытащили из тюряги и в какую-то жопу сразу же самолеты взрывать. Ну вы посмотрите, а? Have you been here before? Do you know where we're going? Oh yeah, I come here all the time. I bring the missus along sometimes. So that's a no then, is it? You don't know where we're going. Listen, this job requires a certain amount of think on your feet. Do you understand? Right. Yeah. Great. Don't make me come over there and get you, son. Right then. Now get on them binoculars and tell me what you see. Got some jerrys over here. See some barrels over there. Yeah. I don't want to get too near them if things get interesting. Maybe an airstrip off in the distance. The hangar there is most likely secured. So once you're down there, pull your finger out your ass and find a way inside. Не знаю, что видите вы, а я вижу полную жопу здесь. Какой неудобный бинокль. Looks like lots of rubbish. Maybe an alarm. Yeah, probably a radio too. That's gonna be best to watch out for both because we don't need more enemies showing up. Are you sure about these bombs of yours? The safe pack of specials? They'll blow this place to pieces, mate, don't you worry. What if I get caught though? You're just gonna piss off and leave me, eh? Get all the glory yourself. Glory? There ain't no fucking glory, son. Now listen to me, carefully. I'm gonna put my bombs on those planes over there. And you are gonna put yours on them there. Yeah, right, right. Do not get caught. I'll be waiting for you at the meeting point. I'm on it. No time to waste, son. Down you go. Easy, easy. Whoa, whoa, whoa. Да не шуми ты так. Через 2.5 метра. Фрицы. You horrible bastard, Mason. Что у нас здесь? Карабин. Хорошо. Тише, тише, тише. Нам здесь лишний шум ни к чему. Да, свалка. И сирена. И фриц. А как насчет отвлечься немножечко? А? Морда фашистская. Тихонько. Отдохни пока. Так. И нас заметили. Понесла жара. Так. Насколько все плохо? Нас больше никто не услышал? Идеально. Ага, там патруль. Давайте отрубим сирену на случай, если тела найдут.
как же нам повезло, что выстрелы не услышали. Там несколько их. Нужно быть аккуратными. А здесь у нас что? Снайперка. Давайте-ка мы лучше ее и возьмем. И гранаты. У нас их лимит. Все пригодится. Жалко, что, конечно, нет бесшумного оружия. Отпустили нас на стелс-миссию, называется. Тихонько. Не оборачивайтесь, не оборачивайтесь. Давайте достанем лучше. Даже не успели понять, что происходит. То-то же. Так, а здесь что есть? А здесь 44-ка. Ага. Ну, мы могли бы использовать броневик, но... Чую нутром, что врываться на фашистскую базу... шашками наголо — это очень плохая идея. Опа. Так, двое их здесь, значит. Хорошо. Это хорошо, что мы их первыми заметили. Ох ты! Как он неудачно обернулся. Мы шум не подняли? Нас никто не услышал. Не было выбора. Снайпер. Черт. Как мы удачно эту снайперку нашли. Вроде бы. Все стихло. Кстати, карабин. Но нам устраивает, нам подходит вот эта вот игрушка. Очень неплохо. Продвигаемся дальше до... взлетной полосы осталось всего 123 метра. Слышу голоса. Зенитка. Здесь, наверное, целый аванпост должен быть, раз так. Да-да-да. Ух ты, а там пулемет. С кем он разговаривает? Вроде бы жизнь один. Мысли вслух? Отдохни-ка. Замечательно.
А там, судя по звуку, патруль. Только не оборачивайся. Это был медик. Замечательно. Если поднимем шум... Ох ты, матерь божья. Раз, два, три. Возможно, не стоит нам здесь шуметь. Четыре. Огнеметчик. Так, периметр вроде бы здесь чистый. Можем... Здесь как будто кто-то топает под нами. Не заметили. Но было близко. Нет. Так, пускай крадется, пускай подходит, лишь бы только... Он был один, и я успел отвлечь его внимание, когда он подойдет. Сзади! Нас заметили! Огонь! Надо укрыться! Ну и тревогу мы подняли. Грёбаный огнеметчик! Гранату ему! Гори в аду! Как же хорошо лопнул! Черт! Меняем позицию. Отправляем подмогу, только не это. Looks like someone left a window open. Залазь же ты, пока не приехала подмога. Может, здесь не найдут. That's what we're looking for. I should not have believed a blast from this beauty. Time to get out of here. Как убраться отсюда? Прямо через парадный вход. Гениально.
Я очень надеюсь, что сейчас не выйду прямо в лицо этой замечательной компашки. О, мать мою! Охренеть! Your bombs almost killed me. Yeah, that's because my bombs went off. What about yours? Mine are gonna go up any second. Watch this. Jesus Christ, Bridget, did you plant your bombs or not? Wait for it. I'm telling you now, these special explosives of yours, they better be really fucking special. Wait for it. Очень-очень нужно, чтобы она взорвалась. Jesus. Here we are, at Fritz's shitter, and I ask you to do one thing. One fucking thing that you tell me that you're a big expert. Can I just say no, it? You can't, because what the fucking hell was that? I've occasionally had teething problems. Teething problems? Don't make me fucking laugh. I could have done that with a fucking light breeze, a speck of rain, or a tiny teeny bird perched on that wing would have done more damage. Ох, твою мать! Блин! Ха. Нет, надо укрыться за чем-нибудь. Я помню, были зенитки сверху. Твою мать! Бесполезные собаки! А, взорвалось. Валим, валим, валим. Как же хорошо, что мы зачистили по пути все. Эта собака делает еще заход? Да. Черт, я просто гений, я спрятался в палатке, которая сделана из ткани. Ну давай же, ну давай, сделай заход. Есть. Фу. Jesus Christ, Bridget, that was incredible. Thanks, yeah, you're welcome. You're a fucking disaster. Me? You're the one who's gonna go himself shot full of holes, ain't ya? Yeah, because of you, you tit. Listen, I was sitting pretty in prison, mate. I was not bothering nobody and not getting shot at you. You come along. This is your fucking fault. Listen to me. You took the fucking deal. You wanna start paying it off your end? Then you need to fucking liven yourself up, boy. Do you understand me? Halt! Miss Idea! You're gonna have to do this next one on your own, all right? Just like you did all those banks, remember? Yeah. Yeah. I'm getting done, no bother. You all right? Yeah, of course I am. Listen, take this. This goes bang on everything. Right. I'll get down there, finish it up. Get you some help. I'm holding you to that deal. Yeah, just do the job and we'll see. I'm gonna have a little kip in this shithole. Don't stand there staring at me. Move. Go.
Better get a move on then. Need to make sure none of the supplies here get put to use. That bunker might have what Mason needs. That's the radar stations. Ну ничего себе, какая гигантская территория. Обалдеть. Трёхстволка здесь у нас есть. Так. Здесь вас только двое, да? Хорошо. Так, тут поговорили достаточно. Отдыхайте, ребятки. Так, МГ 42. Это не... Это ФГ. 40. Мать его. 2. По звуку словно грузовик едет. А в доме у нас совершенно пусто. К слову. А, я прав. Грузовик. Патруль. И два. Фрица. Грузовик уехал. Если я их щелкну, я полагаю, меня никто не услышит. Твою мать! Черт, штуки летают пачками. А второй так просто не откинулся. Только бы их здесь не нашли. А машинка на такой карте может быть вариантом. Ох ты, черт! Гранату бы какую-нибудь бы. Вот это было бы идеально. Ну что, рискнем? Ладно, это был, возможно, не самый верный мув. Сколько же вас... Ух ты, матерь божья, там целый фургон был. Фрицев, граната! Еще один! О. Это было, мать вашу, опасно. У меня не было выбора, буквально еще пару метров, и они поднимают тревогу, находя грузовик. Надеюсь, штука не заметит такого. Одна бы гранатка решила здесь столько проблем. Очень хорошо, что нас никто не услышал. Ага, а вот здесь у нас, друзья, тревога. Нет, это просто фонари, это фонари, слава богу. Какая же здесь красота. Нам следует осмотреть территорию. Так, это радиовышка, и здесь просто невероятное количество патруля. Целый, мать его, гарни... О, слушайте, здесь мне будет невероятно тяжело прократься. Снайпера на вышках. Охрана по периметру. Еще даже не всех наш заметил. О. Уничтожьте запасы Люфтваффе. Это бочки с горючим. А можно ли было их просто подорвать на расстоянии, чтобы... По
Покажите, что у них там. Снаряды. То есть эти подорвать... Слушайте, ну я, наверное, рискну дать залпом. Отсюда, прямо по бочкам. Ух ты! Все работало вполне. Только вот эти, покажется, уже нужно... Офицер готов. Рядовые растерялись от такого положения дел. Не ерзайте. Вас это не спасет. Как же бомбануло-то, а? По-моему, там... Сейчас я вот добью этого и просто повернусь, если мне не показалось. Те бойцы не подняли тревогу после взрыва бочек. Надо отступать. У нас здесь заварушка намечается. Они чем только туда не заливают, а? Меткие, а эти, в отличие от своих товарищей, хотя бы в ответ стреляют. Отправляем подмогу на вашу позицию. Взрывать надо и валить. Взрывчатку можно использовать для подрыва целей. Понял. И таймер пошел. Устраивает. Ох, сейчас будет бабах. Прелестно, друзья мои. Все, погони за нами нету, можно отправляться к двум другим гарнизонам. Добрались. 350 метров. В принципе, там я вижу впереди грузовичок. Возможно, на комплектном МГ можно было бы с ним и разобраться. Проникните в бункер связи. Так, хорошо. Вижу машину, не вижу хозяев. Совершенно нет патронов. Не целый, не полный барабан на Томпсон и один патрон на нашу снайперку. Это, конечно, такие себе дела. Что ж, видимо, машину просто оставили. Грузовые доки поблизости. И здесь на горе был один Риц. И где-то в... Впереди то, что нужно. В бункере связь. Вызвать подмогу. Так, а он ушел. А куда он ушел? Давайте поднимемся. Так, здесь подняться нельзя. Ладно, понял вас. А, вижу. Вот он, да-да-да-да-да, нам подсвечивает. Так, хорошо, давайте его обойдем. Так.
Там еще Фриц? Там еще много фрицев. Прелестно. Снайпера, медик, штурмовик. Господи Иисусе. Стоп. Друзья мои, МГ-42. Снайперка, это, конечно, здорово, но МГ-42 же. И гранаты. Это то, что нам очень нужно. Так, а как быть с вот этими, с учетом того снайпера? А сейчас смотрим, что мы здесь можем. Святая Матерь Божья. Ну я. Черт его знает. Получится подкрасться к вам, не получится к вам подкрасться. С бачка, с бачка. Так. Отвалилось соединение. Плевать. Тихонько, тихонько. Чуть-чуть не закричал. Фу. Замечательно. Так. Я надеюсь, снайпер здесь один. Я к нему захожу так смело. Да, судя по всему, это его точка и есть. Ну, привет. Чем ты был? Ага, тебе карабин. Понятно. Смотрите, а здесь у нас карабин с глушителем, Маузер. Так, а как МГ? Ага, друзья мои, смотрите, МГ можно поставить только на упор. Просто так нельзя. Но у нас есть Маузер с глушителем. Давайте-ка, наверное, я ставлю себе на бой МГ. И здесь Панцерфауст. Это просто фантастика. Так. У нас очень мало патронов. А патроны есть? Патроны есть. Которые почему-то не подбираются. Видимо, очень строго лимитированные патроны. Итак. Прекрасно. Он заметил. Но крикнуть не додумался. Молодец. Офицер что-то понял. Пора врубать МГ. Это сейчас так быстро высадилось обоим из 50 патронов. Вы что, шутите? За секунду какую-то. Тревогу хочет поднять. Не дать ему поднять тревогу. Но ты поднимайся, я тебя жду в гости. Замечательно. Фу, это было очень тактикульно. Ладно, тактично, тут правильнее, конечно же, так. Тактикульно у нас было стволы. Ну, мне эта винтовка, конечно, очень понравилась. Хедшоты развешивают просто на ура. Ну и, конечно же, пулемет, который просто с невероятной скоростью съедает весь боезапас. Просто фантастика. Так.
Пункты связи почему-то помечены вообще крестом, как будто здесь... Так, ну я надеюсь, что МГ вблизи хоть как-то может работать, потому что не лежат, а я не... Не могу. Так, там у нас что-то есть, кстати, к слову. Винтовочный гранатомет. Но, кстати, а он, по идее... Да, он, по идее, берется как дополнительное снаряжение. Пойдет. To HMS Sussex, can you hear me? Hello? We'll need an evacuation, so, you know, just don't leave us behind. И осталось проникнуть в последний гарнизон, деревню, которая находится в 480 метрах туда. Но у нас есть здесь все, что нужно. У нас есть снаряды, и мы готовы рваться в бой. Твою мать! Кто-то же. Повезло, что он оказался слегка придурковатым. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Там КПП. КПП нам не по... Этот, не товарищ. Давайте-ка глянем, что мы здесь можем... Снайпер. Нет, это не снайпер, это штурмовик. Так, точно здесь два? Я бы тогда не стеснялся и стрелял. Эй, дружище. Мне хотелось, чтобы было с первого выстрела, но все равно получилось прикольно. Он бы просто красиво улетел. Да, это, кажется, было... Двойка бойцов. Здесь есть еще винтовка, но она нам не актуальна. Я бы патронов, честно говоря, взял. Так, МП-40 нам не интересен. Еще Панцерфауст у нас вроде бы как и так хватает. Сколько у нас их? Хватает. Все есть. Патронов нет лишних. Ну ладно. А вот и та самая деревня. Так, докуда можно подъехать, чтобы нас не спалили? Ну, докуда-то можно, поехали. Да. Признаюсь, запаниковал, но получилось разрулить все как надо. Так. Нам по-хорошему... Слово, чтобы вы понимали, я никого не вижу, где они все? Нам на горку вообще нужно, чтобы оттуда можно было проверить. Уничтожьте радарные комплексы. Там и аж там. Ох, как их разнесло-то. Ну ладно. Вот и способ подняться в гору. Воу. Так. Ну а теперь будем строить коварный план.
Их здесь по сравнению с предыдущей точкой не так уж много. Я думаю, что можно пощелкать их по одному будет. Тихонько. Тихонько, я сказал. Так, офицер. Он же не видит пока. Мне не нравится их реакция. Я бы за камень спрятался, но беспокоюсь, что когда буду подходить, меня могут заметить. Вот так не заметят. Так, офицер. Спасли меня от дёрнул головой. Хорошо, никто не услышал его предсмертный вздох. Здесь что с вами? Ребята, и у нас здесь патруль едет. Он вниз поехал куда-то? Он вниз поехал. Замечательно. Тогда давайте мы, знаете, что сделаем? Выползаем. Прицеливаемся. Даем залпа. Все тихо. Нет, не все тихо. Нам сейчас придут гости. Но мы их будем ждать. Вон они. Так, где они поднимутся? А поднимутся ли они вообще? Просто они, вон, кажется, уже отступают обратно. Повеселились, услышали взрывы и такие: а, ладно, бывает. Это война, здесь постоянно что-то взрывается. Need to shut down those radar stations. Ого. Патроны. Ух ты! Ich suche, Kamerad! Da was war? Не дергайся. Фух. Срань господня. Слово, здесь лежат тела, а он их внимания не обращает. Он обращает внимание вместо этого на... Ага, вместо панцерфауста. Нет, я лучше хочу вот так вот взять. Зачем мне винтовочные гранаты? И сейчас бомбанет. Да, бомбанет. Так, ну те-то же точно должны были проснуться после такого. А вы посмотри только на них, а? Сидят себе. Не-не-не-не-не-не-не, давай, без этого вот, без я сейчас его подниму. Все. Тоже мне герой. Так. Я вас понял. Есть. Тут у нас просто еще гранаты были, особенно можно было не стесняться. Чисто. Угу.
Я понял. Где-то меня поливают. Морда фашистская. Но эти ребята наглухо отбитые на уши долбятся просто феерическим образом. Так, здесь, наверное, фанцерпауз нам не нужен. Нам лучше начать долбить из снайперки. А продолжить уже пулеметом. Ощущение, что где-то сзади к нам кто-то подкрадывается из... Я понял, вот что у меня правильное ощущение. Я что, это так удачно всех накрыл? Ничего себе. Потрясающе. Как неудачно они заехали. И остался последний. Из патруля у... А, вот он. Нет. Ты со мной, конечно... Ну-ну-ну. Да, друзья, вот такая она максимальная сложность. Если дать ему по тебе постоять хотя бы секунду, жизнью миг распрощаешься. Но мы справляемся. Устроим очередной кабум. Прекрасно. И где же наш Мейсон-то может быть? 400 метров в ту сторону. Поехали. Мы зачищали, как бы нас не взорвали к чертям. А что же вы здесь делаете-то опять, а? Твою медь. Еще бы немножко и накрыли бы нас. Да, Мейсон был здесь. Some serious damage down here. Oh yeah. Yeah, look, I got bandages and stuff. That's good, son. That's really good. I'm taking care of you. All right? It's all gonna be fine. They've raided out a boat to come and get us. You did well. I raided out a boat. No. Oh, Jesus Christ. You have just told every cunt of an Iron Cross exactly where we are.
useless. I fucking know that, don't I? I did Rodos Vegas by myself, all right? Yeah, well, no surprise there. I did it with me dad. He said I was useless just like you, and he fucked off and let me take him to court for it. No, listen to me, you liar! Like you're not useless. Why do you think that I recruited you for in the first fucking place? No idea. Because you're a tryer. Like them banks you tried to rob. Even though you fucked up, you kept trying. And what good's that now? They're not coming for a side, eh? This is war, son. We fight one battle and then we fight another one until it's done. What are you gonna do? Feel sorry for yourself and just fucking lay down and die? Or are you Billy Bridger, a tryer? Yeah, I suppose. I can't hear you! Yes! I am. I'm Billy fucking Bridger! Good boy, that's what I want to hear. Right, how about you join your old mate and we go and kill a load of sauerkraut munchers? Yes, please. Infantry will be here any second. They'll find some cover, and I'll support you from up here. No, okay. Panzerfaust решают. Ух ты! Стационарное оружие. Что может быть круче? Так, нужно собрать патронов. Так, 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 мимо. Перезарядка, гребаная перезарядка. Огонь! Огонь, я сказал. Почему мажет? Есть. Черт. Он еще цел. Он еще цел. Yes! Right up the coma. Лечь. Лечь, подорваться. Так, а вот накрыло. Какая жара происходит просто. Так, этих подорвало. Что, вас, по-моему, на нас навели обстрел. Черт, хорошее было орудие. Как неудачно-то. Где у нас зенитка? Вот зенитка. И пехота на подходе, и самолет летает. Гребаная штука. Есть. Так, надо успеть. Там пехота еще на подходе. Что с этим, я не знаю. Заходят гребаные фашисты. Гранату вам прямо совсем сзади. Что? Подорвись. Подорвался.
Ха! Твою мать! Орудие, орудие цело. Орудие цело. Стреляем. Укрытие? Какое укрытие? Нужно дать еще залп, хотя бы один залп. Yes! Твою... Еще одна захвата долго. Что со мной делать-то? Давай, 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 давай. Ну еще один патрон. Есть. Ох. Так, снайпер. Мимо. Фух, нужно снять хп. Ранен. Готов. По-моему, мужику сорвало кукушку. Твою медь, по ком же ты? Ах ты! Ничего не слышно. Заткните свои пасти, собаки. Ничего же не слышно, что вы делаете. Господи. Танки, Матерь Божья. Раз попадание. Два попадания, нужно отступить. Ух, заливает. Ух, же дают жару. А можно автобстрел какой-нибудь вызвать? Есть! По-моему, попал. Хорошо. Есть! Танк готов. А, сколько пехоты? Снайпера там вовсю еще жгут. Гранат нету, ничего нету, есть что им зарядиться. Гранаты. Патроны. Ловите, сволочи. Надеюсь, достал. Один гребаный хп. Как-то жить, как-то жить. Shit,
И артобстрел на нашу позицию. Панцерфаусты. А что за... Я не понимаю, мне реально от этого нужно отбиваться? Son. Thanks. You know, I hear them Greek islands are absolutely lovely this time of year. Fuck off. I'm telling you. Wait. Ah, I gotcha. Now you're strolling off and leaving me. I'll come along then. Yeah. Well, as I was saying, beautiful beaches, sparkling white sand, and massive German fortifications for me and you to assault. See what I'm gonna do? I'm gonna make you a little deal. A deal? I thought we already had a deal. Ist da jemand? Bitte.